Перед вами концепт-модель камина Grand Premium. Это одновременно и конвекционный камин, и теплонакопительный. Внутри находится чугунная топка массой 500 кг. Она оснащена конвекционными ребрами, и при розжиге этого камина вы сразу же начинаете получать тепло с помощью конвекции. А далее, так как это теплонакопительный камин, он накапливает большое количество тепла и отдает его в течение 12-15 часов. Данный камин можно использовать вместе с облицовкой из натурального камня, и скоро мы покажем целую серию облицовок для данного камина, а также можно обмуровать кирпичом.